Итак, друзья, всем здравствуйте! Сегодня 10 января 2021 года, и мы в очередной раз выехали на охоту на зайчика. Мы ничего не взяли, но был очень интересный момент, который вы сейчас увидите. Я четко двигаюсь на проулок. Красавчик! Косой запутался. Вышел все-таки на меня. Забор не может перелезть. Опять возвращается. Все, нашел проход. Пошел. Маленький зайчонок.
Торопили зайчика, подняли козочек. Прием, как слышно, прием. Далеко от нас они. Вот на том поле.